При простуде и особенно при кашле запомните вот эту область. Это называется центр кашля. Если наклеить сюда перцовый пластырь или горчичник, то можно вылечить кашель не хуже, чем если бы вы наклеили горчичник себе на бронхи и на легкие. Также очень эффективно делать самомассаж этой области при кашле. Запомните и используйте. Будьте здоровы, в аккаунте еще больше полезных техник.